Под урожай 2021 года прошлой осенью во всех категориях хозяйств в республике засеяно озимых культур на площади порядка 30 тысяч гектаров, на 19 тысячах из которых озимая пшеница, около 10 тысяч ячмень и 40 тысяч тритикали. 3,5 тысяч гектаров удобрено для подкормки посевов. План проведения сезонных полевых работ в 2021 разработан и утвержден Минсельхозом Ингушетии совместно с Россельхозцентром, Ингушским научно-исследовательским институтом сельского хозяйства, станцией агрохимической службы «Ингушская», согласован с курирующими федеральными ведомствами. Для проведения весенних полевых работ имеется в наличии пределов 1500 тонн семян яровых культур. Это где-то 30% от потребности. Минеральное удобрение 2800 тонн мы уже завезли. Ведется работа, это где-то 61% от потребности. 1200 тонн у нас в наличии имеется горючий смазочный материал, где-то в пределах 24% от потребности. Также для проведения сезона полевых работ в агротехнические сроки Минсельхозом Ингушетии заключено соглашение с Шелковой Агрохим. Мы определяем график поставки минерального удобрения. С сегодняшнего дня будут связываться со специалистами Шелковой Агрохим, чтобы уже начать поставку минеральных удобрений. Также имеется в наличии у нас готовые 550 единиц тракторов и 650 единиц прицепного инвентаря. На отчетную дату готовность техники составляет 95%. Мы в прошлом году сортообновление полностью обновили сорта, завезли где-то 15 новых сортов оригинальных. Ситуация на рынке семеноводства очень тяжелая. Даже в прошлом году была у всех засуха, почти в 30 регионах, и семена очень трудно было достать, семенной материал. Мы в этом году завезли оригинальные семена, чтобы обеспечить республику своими семенами. То есть в каждом государственном унитарном предприятии, ГУПах, имеются семеноводческие посевы по 100 гектаров. Далее на совещании обсудили готовность республики к безаварийному пропуску паводковых вод в 2021. Согласно данным Управления по обеспечению деятельности по защите населения и территории от ЧС, на сегодня в республике чрезвычайных ситуаций, обусловленных высоким уровнем воды, не зарегистрировано. Подтопленных населенных пунктов нет. Планируется проведение проверок готовности, состояния КТС, русел рек, каналов, подмостовых пространств для безаварийного пропуска паводковых вод. По результату проведенной проверки будут организованы проведение необходимые работы по очистке русел рек от наносов пряжи, поваленных деревьев. И по сценарию, который происходит ежегодно, эту работу надо завершить до 12-15 апреля текущего года. Для обеспечения контроля за гидрогеологической обстановкой на территории республики готовы к работе 2 стационарных гидропоста. Один находится на реке Сунжа, город Карабулак, второй на реке Ас, в сельском поселении Мужичи. Гидрометеорологические посты способны измерять высоту потока, температуру окружающей среды, скорость ветра. Они собственник, это гидромет по республике Ингушетия. И 5 временных гидропостов, выставляемых органами местного самоуправления республики Ингушетия при возникновении благоприятных погодных условий. Также мониторинг уровня рек проводит мониторинг устройств, измерительный комплекс МРСИ-ТЭМ, предназначен для дистанционного мониторинга уровня воды на реке Сунжа, город Карабулак, сельское поселение Троицкое, входящий в комплекс системы экстренного оповещения населения КСИОН. В целях контроля за прохождением паводка используются беспилотные летательные аппараты Главного управления МЧС России по республике Ингушетия. Вот вы говорите, 26-го, 25-го учения. Вот прям ножками, ручками пройдите, посмотрите, что там деревья лежат, нет, будут завалы, не завалы. И подготовить, наверное, все-таки надо сразу туда уже технику, инертные материалы какие-то подвести, чтобы не в пожарном порядке искали. Мы там наших дорожников просили, спасибо им в прошлом году, они оперативно нам спасли эти 2 моста. Для ликвидации возможных ЧС и проведения противопаводковых мероприятий в регионе сформирована группировка сил и средств из более 2500 человек, 640 единиц техники и 8 плавательных средств. Также спланировано привлечение аэромобильной группировки Главного управления МЧС России по Ингушетии в составе 30 человек, 2 единиц техники и 1 плавательного средства. Хади Добриева, Фатима Матиева, Новости 24.